Всем привет! Вы на канале Смотри и рисуй. И с вами я, Софья Паймушкина, художник по керамике. Сегодня мой видеоурок посвящен росписи утильной посуды керамической. Я приобрела вот такой чайник сферической формы из белого полуфаянса. Этот чайник уже прошел утильный обжиг на температуру 950 градусов. И я буду декорировать с помощью профессиональных керамических красок, которые самые универсальные, самые безвредные для работы в детских студиях, в детских дошкольных учреждениях. Эти краски называются ангобы. Вот в такой таре они продаются в магазине лаборатории керамики. Их можно приобрести. Цветовая палитра большая. Но сегодня для росписи я выберу 3 цвета, которые будут составлять цветовую гамму моего чайника. Техника росписи, в которой я буду работать, называется майолика. Это одна из древнейших техник декора посуды, которая появилась еще в эпоху неолита. И она заключается в том, что мы наносим краски на пористые обожженные изделия белого цвета. Либо это изделие покрыто белой краской, и на белый фон наносятся цветные пигменты. Немножко расскажу об ангобах. Ангобы — это краски на основе глины, в которой добавляют цветные пигменты. Их нужно наносить на сухой обезжиренный черепок. Это водорастворимые краски. Наносим мы их приблизительно по аналогии с гуашью. Можно где-то послойно накладывать несколько слоев красок. Где-то можно, если цвет нужно, чтобы был менее интенсивным, разводить водой. Для того, чтобы добиваться акварельного эффекта. Что нам нужно, чтобы начать работу с формой? Первое, вымыть форму нужно мылом и губкой, обезжирить ее. Затем мы должны продумать рисунок, которым мы будем декорировать наши изделия. У меня форма чайника монументальная, тяжелая. И я решила, что я разделю эту форму на сектора, на овалы, в которых я уже буду делать орнаменты и сюжет. Сверху у меня будет идти по контуру центрический орнамент, расположенный относительно центра. Его очень удобно наносить, когда чайник у нас находится вот на такой турнетке. Таким образом, орнамент получается нанесен точно относительно центра изделия. А справа и слева от носика я сделаю сюжетные сцены из сельской жизни. Здесь у меня будет вид природы, крепости старинной, и также будет на другой стороне тулова будет находиться пастух с собачкой. Еще я добавлю на такой тяжелый широкий носик тоже небольшой сюжет, для того, чтобы как-то разнообразить форму и привлечь к ней больше внимания. Что касается обжига, обжиг будет проводиться после росписи изделия на температуру 1050 градусов. Перед тем, как я буду ставить изделие в обжиг, я обязательно буду его глазуровать с помощью распыления, техники распыления глазури из пульверизатора бесцветной глазурью. Итак, приступим к росписи. Отдельно у нас будет идти кант с орнаментом по верхней части нашей сферы. Орнаментальный узор будет идти. А в центре будет такой вот медальон, в котором будет сюжет находиться с двух сторон чайника. И он будет симметричен один другому. Дальше у нас будет отдельно
разделен на две зоны носик, на нижнюю и на верхнюю. А также он будет у нас украшен орнаментами. И как такая изюминка, как завершение этой формы, будет у нас хваток на крышке. Хваток, он у нас будет тоже покрыт центрическим орнаментом, который у нас располагаться будет относительно хватка, расходиться будет радиально. Это будут цветы. Следующий этап — это прорисовка всего орнамента, который будет покрывать поверхность чайника. Вот так происходит роспись чайника. Сейчас промежуточный этап. Сюжет уже красками обозначен на чайнике. Сейчас мы делаем роспись на крышечке, на верхнем канте, на нижнем канте, носик, ручка должна быть покрыта краской и орнаментами. И потом перейдем к детализации и созданию объема в овалах. Итак, мы с вами сейчас расписываем верхний кант чайника. Это центрические орнаменты, цветочные орнаменты с изображением птицы вокруг цветов. Постепенно наносим кистевые мазки. Для того, чтобы наши мазки имели уверенный, четкий вид, мы используем мизинец в качестве опоры на поверхность чайника. Таким образом получается ровный, гладкий, уверенный кистевой мазок. Также хочу пояснить, что все росписи я делаю на турнетке. На видео я вращаю чайник одной рукой, второй рукой я наношу орнаменты. Это очень удобно, чтобы не пачкать изделие, перехватывая его пальцами, и чтобы Сегодня я хочу рассказать о стиле майолика, как он возник во французской керамике и откуда он туда пришел. Майолика развивалась во многих странах, она развивалась как на Востоке, так и на Европейском полуострове. В основном основополагающим влиянием была итальянская майолика. Итальянская майолика оказывала влияние на французский влияние на французский стиль росписи. Керамический стиль росписи. Чем была выражена роспись? Роспись формировалась из сочетания растительных мотивов с цветочными корзинами, которые располагались радиально относительно центра изделия. В основном это были монохромные росписи, заимствованные и выполненные по принципу китайских мастеров.
Главными центрами фаянсового производства во Франции стали такие города, как Руан, Невер и Мустье. Тем не менее, парижский фаянсовый завод Сен-Клу, заводы в Страсбурге, Марселе прославились росписями не в технике майолика, а в технике росписи муфельными красками. То есть это немножко другая техника. А сегодня мы говорим о росписях подглазурных и в технике майолика. Итак, мастерские Невера и Руана начинали с подражания итальянским майоликам. Тем не менее, они выработали свой собственный стиль и остались очень яркими и ценными памятниками французской керамики. Благодаря тому, что фаянсовая масса не позволяет изготавливать такие сложные технически и конструктивно керамические изделия, то фаянсовая роспись, располагавшаяся на посуде, была весьма простой, цветочными орнаментами, наподобие коврового стиля в Китае. Удивительное множество форм мы можем увидеть в искусстве руанской керамики, как столовые сервизы, солонки, сутки для перца и масла, так и кружки, бутылки и всевозможные флаконы. Также мастера занимались изготовлением печей, каминов, которые они расписывали вручную каждый из плиток. Садовая скульптура также была распространена во Франции 16-18 века. В последние годы 17 столетия, как ни странно, появился в росписях красный цвет, который долгое время оставался секретом руанских мастеров, потому как красный пигмент наиболее подверженный выгоранию цвет, и до сих пор он первый из цветов, который при обжиге на высокую температуру выгорает, то есть интенсивность цвета теряется. Особую типичную для Руана группу составляют блюда и тарелки с ярко-желтым фоном, на котором эффектно выделяются темно-синие арабески с центральным медальоном и нарисованными амурами. Ну так, вернемся мы с вами к нашей росписи, которую я сейчас выполняю. А здесь у меня все намного более условно.
Hey, mama, don't you treat me wrong. Come and love you, daddy, all night long, all right now. Hey, hey, all right. See the girl with the diamond ring? She knows how to shake that thing, all right now, now, now. Hey, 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 hey. Tell your mama, tell your pa, I'm gonna send you back to Arkansas. Oh, yes, ma'am. You don't do right, don't do right. Oh, playboy. When you see me in misery, come on, baby, see about me now, yeah. Hey, hey, all right. See the girl with the red dress on, she can do the Birdland all night long, yeah, yeah. What I say, all right. Well,
gonna send you back to Arkansas. Oh, yes, ma'am. You don't do right. Don't do right. Oh, play it, boy. When you see me in misery, come on, baby, see about me now, yeah. Hey, hey, all right. See the girl with the red dress on, she can do the birdland all night long, yeah, yeah. What I say, all right. Well, tell me what I say, yeah. Tell me what I say right now. Tell me what I say. Tell me what I say right now. Tell me what I say. Tell me what I say, yeah. And I wanna know. Said I wanna know right now. And I wanna know. Said I wanna know right now, yeah. And I wanna know. Said I wanna know, yeah. No, I can't. Wait a minute. Wait. Hold. Yeah, you wanna know? Act just like you know. Whoa, you just ought to know. Yeah, when you're feeling down and low, and you need a place to go. Oh, just pick up your shoes and go to the hottest place you know. Oh, where you can free your mind and have a good time. Just step right up. Hurry. To the fire line. Act like you know. This is your way to shine. Act like you know. There's only stars in the fire line. Where the vibes are real. Start kicking up your heels. Yeah, you ought to know. Well. The fashion here is dressed to kill, so if you dare, put on your dancing wear. Yeah, and you'll find yourself under a spot that'll make you hot to try. So if you move in time and you're feeling fine, just step right up. Hurry. To the fire line. Act like you know. This is your way to shine. Act like you know. There's only stars in the fire line. Where the vibes are real. Start kicking up your heels. Yeah, you ought to know. Вот такая вот крышка получилась. В необожженном виде расписанная. И такой вот борт. Чайник. С птичками и с растительными мотивами. А боковые стороны сюжет еще пока не готов. Находится в стадии росписи. После обжига так выглядит роспись чайника, выполненного из беложгущейся полуфарфоровой массы. Роспись проводилась по утильному черепку. Изделие прошло первый утильный обжиг.
И дальше я расписывала изделие ангобами, водорастворимыми красками, сделанными на основе глины. Вот так выглядит роспись. Вот сюжетная сцена с одной стороны в овале у нас, и зеркально у нас располагается второй овал, но тут уже другая сюжетная сцена, тут у нас пастух. Сверху чайник покрыт бесцветной глазурью с помощью пульверизатора, поэтому глазурь покрыла изделие равномерно, блестит на протяжении всей поверхности, блестит хорошо, дефектов никаких не наблюдается, ни вспенивания глазури, ни мутных фрагментов. Внутри также нанесена глазурь. Чайник может быть использован полностью по своему назначению прямому. Подписывайтесь на мой канал, если кому-то понравилось. Буду рада вашим комментариям, вопросам. Ставьте лайки. До встречи!